В эфире «Деловая Ингушетия», в студии Залина Хамхоева. Здравствуйте. Президент России Владимир Путин продлил временный упрощенный порядок оформления и маркировки ряда импортных товаров, возимых из стран Евразийского экономического союза с 31 мая по 31 августа 2026 года, следует из указа президента на портале правовых актов. Речь идет о внесении поправок в указ президента от 20 апреля об особенностях таможенного регулирования на государственной границе Российской Федерации. Ранее временный порядок оформления и маркировки действовал до 31 мая. Указ вступает в силу со дня его подписания 30 мая. Из него следует, что российских импортеров, юридических лиц, индивидуальных предпринимателей действует особый временный порядок ввоза товаров из стран ЕАЭС. Он допускает декларирование продукции без подтверждающих документов о ее статусе как товара ЕАЭС, а также без обязательной маркировки и нанесения предусмотрительной информации при условии соблюдения ряда требований. В частности, получатели обязаны обеспечить транзит ввезенных товаров под таможенным сопровождением на специально определенные склады временного хранения, где производится их маркировка и нанесение информации в соответствии с российским законодательством. После выполнения этих процедур необходимо уведомить Роспотребнадзор о вводе товара в оборот. Обеспечительные платежи в размере НДС и акцизов при ввозе товаров из Армении, Казахстана и Киргизии станут обязательными с 1 июля, а из Беларуси с 1 ноября. В остальных аспектах система подтверждения ожидания поставки товара, в рамках которой будут взиматься налоговые платежи авансом, заработает, как и предполагалось, с 1 июня. Об этом сообщили в аппарате вице-премьера, главы аппарата правительства Дмитрия Григоренко. Изначально предполагалось, что обеспечительный платеж станет обязательным для всех импортеров с 1 июня. Чтобы введение нового порядка прошло для импортеров в наиболее комфортном режиме, правительство приняло решение установить переходный период для оплаты обеспечительного платежа. Перенос срока для платежей составит 1 месяц, заявили в аппарате Григоренко. Владимир Путин на встрече с главой Российского союза предпринимателей Александром Шохиным поддержал идею ввести срок давности наказания в отношении предпринимателей. По словам главы государства, это касается вопроса, который обсуждается на протяжении уже нескольких лет, а именно восстановление срока давности по некоторым сделкам, в том числе по приватизационным сделкам. Я хотел бы сказать вот что. Есть только один вид правонарушений, один вид преступлений, которому не применяются и не должны, на мой взгляд, применяться принципы срока давности. Это преступление против человечности. Во всех остальных случаях срок давности необходим, сказал он. Во время встречи предложение о сроках давности озвучил Шохин, поблагодарив главу государства за поддержку законопроекта в этой сфере. После ценового скачка последних лет рынок постепенно остыл, но цены остаются выше докризисных, а покупатели чувствуют давление на бюджет. Власти обсуждают точечные меры, временные потолки и ограничения на цены для соцтоваров, соглашения с производителями и сетями. На этом фоне снова звучит идея зафиксировать цены. Расскажем, что это значит, выгодно ли это в 2026 году потребителю. Как в Ингушетии удерживают цены, как работает контроль и что делается, чтобы у людей была доступность без рывков. Будем говорить сегодня с заместителем министра промышленности и цифрового развития Республики Ингушетия Джамалейл Костоев сегодня у нас в гостях. Приветствую вас в студии нашей программы. Джамалейл, главная задача в ценовой политике – это вот именно стабилизация, доступность или контроль за необоснованным ростом. Вот что идет на первом месте? Ну, нашей задаче сложно регулировать тарифную политику в том плане, что многое из количества ассортиментов, да, и количество товарной продукции, ассортимент, он у нас завозной, и, соответственно, ценовая политика там и разная. Как мы с вами ранее отмечали, там у нас и идет зависимость от сезонной продукции. Сегодня, конечно, главная задача стабилизации, сохранения ценовой политики, ну и систематизация работы. И постоянно мы об этом говорим, о том, что продукция у нас завозится,
частично в том плане, и то, что сезонность, она тоже влияет на ценовую политику. То есть на сегодняшний день, конечно, главное это стабилизация цен. Как вообще отличается обычный рост цен от ситуации, когда вот он действительно не обоснован? Ну, От разных факторов зависит рост цен. Ну, для таких целей у нас есть еженедельный мониторинг. Это определенная группа товаров, как продуктовых и непродуктовых наборов. Данные, конечно, необходимо формировать, исходя из средних цен. Я опять же повторюсь, из средних цен. Если же одна и та же продукция в республике, она реализуется в разных муниципальных образованиях, конечно, берется средний показатель, и эти данные нами мониторятся, передаются в Министерство экономического развития. Соответственно, далее данные попадают в статбюллетень. Необходимо объяснить, что именно для стабилизации цен, не могу сказать, но для координации деятельности, да, для мониторинга вот этих изменений цен мы проводим данную работу, дабы избежать ситуацию, чтобы не было каких-то непонятных сигналов или же изменений ценовой политики. Мне самому приходится, как заместителю, договариваться с торговым представителем, который координирует эту деятельность на местах, чтобы они беспрепятственно осуществляли, разрешали доступ для проведения ценовой политики, для проведения мониторинга именно на местах. Почему? Потому что когда человек час-два ходит по магазину, берет разные товары, фотографирует, конечно, это может вызвать какое-то подозрение. Вот такие моменты. Да, ну поэтому мы говорим, что мы не ведем такую работу, чтобы показать, что вот у него дорого, а у него дешево. Просто мы не аффилируя название каких-то магазинов, мы проводим мониторинг и подаем средний показатель. Поэтому могу сказать с уверенностью, люди, которые меня сейчас увидят, наверное, узнают, что я также хожу, как и они, в различные магазины, в том числе и рынки, и ярмарки выходного дня. Проводится анализ. Мы не можем говорить всегда, что вот в магазе такая ценовая политика. Мы берем за основу разные муниципальные образования и обязательно мониторинг попадают данные именно с рынка выходного дня. Почему? Потому что там ценовая политика у нас обычно бывает ниже, чем на розничных точках. Так, вы упомянули ранее, что вот по случаям, когда, например, уменьшают вес и объем, а вот цена при этом остается прежней или все-таки растет, как это фиксируется на практике? Ну, это была практика из моей личной жизни. Например, возьмем хлеб, да, он у нас в размерах он всегда уменьшается, но при этом цена растет. Ну, на что я обратил внимание, взял этот же хлеб, попросил его взвесить на обычных весах, которые стоят. Ну, это на автоматических, так скажем, да, не механических, а автоматически были. Он показал полкилограмма, это у нас были ГОСТы. Сейчас, к сожалению, некоторые показатели ГОСТа у нас отменяются, то есть рынок уходит в свободное плавание. Но я скажу с уверенностью, тот хлеб, который я лично проверял, который был в разы меньше, но по весу он показал тот же вес, который обычно показывает такой объемный хлеб. Ну, а что сказать по ценам? Да, они действительно у нас меняются, мониторинг это показывает. Я могу сказать, что если сравнивать 26 год с 24 и параллельно с 25, да, у нас есть продукт, определенный набор этой корзины, где даже с 24-ми сравнить, он идет ниже. Опять же, повторюсь, это по определенным некоторым только позициям. Сейчас, если мы будем говорить, это не молочка, это не хлебобулочное изделие, это другая позиция. И в основном эта позиция была связана у нас с, как мы сказали, сезонностью. Ну, те же самые помидоры, огурцы, то, что вот обычно достается. Да. И этот мониторинг как раз-таки показал, что да, у нас хлеб, конечно, он дорожает. А вот причина в чем кроется? Транспортные расходы, да, вот это какие-то дополнительные расходы, связанные с коммунальными расходами, да, на предприятии. Это же те же самые расходы на оплату труда. То есть ежегодно у нас требования по МРОТу тоже увеличиваются. Горюче-смазочные материалы, они идет там, удорожание. Да, очень много процент, факторов, да, вот НДС был 18, стал 22. То есть население должно к этому с пониманием относиться. Но то, что мы работаем и проверяем этот механизм, насколько он правильно выстроен, я попросил бы нам поверить на слово. Почему? Потому что ну, это наш труд, наша работа, которую мы делаем честно и для нашей республики. Данные собираются только по социально значимым товарам. Позиции, которые необходимо проводить мониторинг и докладывать, нам спускается с Министерства экономического развития Российской Федерации. И я вам скажу, там не просто такой скудный набор, это порядка 40 позиций, если мы говорим про продуктовый и непродуктовый набор. Туда же включаются частично и фрукты, если мы говорим, там может быть только одна гречка, хлеб или мука. Нет, там есть продукты и другого, так сказать, не ежедневного употребления, так скажем, да, они тоже там присутствуют.
А для себя, конечно, мы помимо этого мониторинга наблюдаем, конечно, как движется рынок по другим позициям, То которые... есть вне зависимости от списка Минэкономразвития. Ну, я же говорю вам, в этот список попадает как и молоко, так и сгущенка, подсолнечное масло, сливочное масло. Ну, получается, уже по своим личным наблюдениям, То есть да, вы уже... это те позиции, которые мы можем наблюдать у себя на столе, там, ну, если не каждый день, только так, а систематически. То есть это, опять же, повторюсь, это не скудный набор. А в мае прошлом году был меморандум с крупными сетями. Как это выглядело? И скорее, вот это, получается, договоренность на доверии, или там есть вот понятные правила и контроль? Вы знаете, могу сказать честно, вот те предприниматели, которые работают в республике, когда ты с ними здороваешься на месте, да, в помещении, или когда ты их вызываешь к себе, ну, чаще всего происходит то, что я сам или наше министерство в целом, скажем, да, я про себя не буду говорить много, мы любим работать на месте. Соответственно, когда ты работаешь непосредственно с директором, у тебя диалог налаживается. И, конечно, этот меморандум, это был такой договор, документ, который заключается для того, чтобы достичь каких-то определенных условий, целей. Соответственно, но все-таки это документальное. Конечно, это документ, он у нас вывешен, у нас имеется на сайте, и, как всегда, он сопровождается, опять же, требованиями федерального центра. Есть определенный также набор группы товаров, которые должны быть реализованы по себестоимости, и плюс процент надбавки, то есть такса, назовем ее, да, которую обычно добавляет торговый представитель, она не должна быть выше 10%. И мы это, конечно, прописываем. И помимо того, что в мае мы его подписывали в прошлом году, на этот год мы сделали его новый, с учетом новых позиций, которые нам также спустили. И эта договоренность, я вам скажу, опять же, слово честно. То есть с прошлого года, мы его актуализировали, да, мы ее актуализировали, и мы не наблюдаем нарушения именно в завышении того коэффициента стоимости в процентном соотношении. Не было ни одного случая, который был бы зарегистрирован. Угу. Почему именно вот такие продукты, как масло, лук, морковь? Ну, это понятно, да, что это основные продукты в корзине потребителя, капуста, картофель туда еще входит. Это было из-за того, что они сильнее всего влияют на корзину людей? Или все-таки это был... Это как бы основной рацион, так скажем, да, картошка как это второй хлеб, поэтому они его считают необходимым продуктом, который должен быть в рационе там, тех или иных каких-то приготовлений. Вот, Джамалил, как вы понимаете, меморандум все-таки он, получается, сработал, да? Были ли конкретные примеры, хотя вы уже их приводите, где надбавки снизились или где вот удалось избежать необоснованного скачка? Вы знаете, само наличие меморандума – это уже ограничение, это уже какое-то предупреждение для торгового представителя, чтобы избежать некого скачка именно в этой части. Условия были соблюдены. Конечно, раз. Во-вторых, не будем сейчас рекламировать конкретных представителей, мы за основу начали с крупных предпринимателей, у которых есть не один, не два, а более магазина. Вот с такими тоже мы работу проводили. Ну, если мы будем говорить про рынки и ярмарки, то у них опять своя политика. Там мы говорим о другом контингенте. Это ярмарка, это выходного дня, это на один день. С ними ты особо не подпишешь ничего. Почему? Потому что их больше 100, больше 200 человек, и у них рыночная экономика. Они утром пришли, кто хочет быстрее уйти, он быстрее там особо продал. не согласятся. Да. А мы говорим про магазин, который работает образно, да, там, до 12, до там, вот таких диапазонах. А были попытки обойти условия, например, через смену упаковки, фасовки или все-таки замену товара? Как вы реагировали на такие случаи? На моей практике данные ситуации, именно в этом контексте, они сопровождаются. Да, у нас есть и рабочие группы, комиссии, есть отдельные представители, в том числе мы отметили, да, Роспотребнадзор, который реагирует именно на такие сигналы, где есть замена или подделка, или же просрочка. В моей практике, да, попадались просроченные товары, но чтобы была замена или там Я подделка. говорю про участников меморандума. Нет, такого не было. Не было. Так, как вы и ранее сказали, в республике работают рынки, ярмарочные площадки, нестационарная торговля. Как вы думаете, насколько это реально влияет на цены? При формировании среднего ценового диапазона, конечно, они нам делают показатель ниже в плане цены. То есть, если бы у нас средняя цена выходила бы там
возьмем определенный товар, да, вот масло сливочное, если оно у нас попадало бы в диапазон средний, опять же говорю, 136-140 рублей, то за счет него он у нас попадает в диапазон 121 рублей. Мы говорим про литр. Разница есть. Конечно, мы говорим про литр. То же самое можно говорить про масло сливочное в килограмм. Если оно на рынке у нас продается там образно за 2000 рублей, такое тоже есть, то в других местах там цена может быть намного разниться может. Мгм. Вот органы местного самоуправления определяют точки нестационарной торговли и проводят, естественно, конкурсы. Как вы контролируете, чтобы там не было, ну, скажем так, перекосов и чтобы людям было удобно покупать? В нашем министерстве есть регламентированный порядок взаимодействия с органами местного самоуправления в различных направлениях деятельности. Именно в контексте нестационарной торговли у нас есть процедура согласования схемы размещения именно нестационарных торговых точек. Те точки, я вам заранее скажу, те точки, которые с нами согласованы и осуществляют свою деятельность в рамках правового поля, они не находятся на обочине и возле дорог. То есть то, что мы сегодня с вами можем наблюдать, рынок стихийный, который у нас формируется, да, или так называемый малый рынок, это микроавтобусы, которые, или же легковые транспортные средства, которые осуществляют там нестационарную торговлю, да, деятельность возле трасс, это уже не согласованная стационарная деятельность, по ним уже есть отдельная статья. Это уже у нас, получается, участковый уполномоченный осуществляет эту деятельность по статье «Незаконная предпринимательская деятельность». А те точки, которые у нас согласованы, в том числе и по столице, и по другим городам, они у нас проходят вблизи общественных мест. Это парки, скверы, где можно эту деятельность осуществлять. И я вам могу сказать, это минимальный набор транспортных средств. В основном это ларьки, киоски, это те точки, которые можно мобильно переместить на другую точку. Это без всяких фундаментных, свайных, бетонных креплений. То есть это и называется мобильная стационарная торговля. А есть ли обратная связь от жителей, Джамали? Где дорого, где неудобно? Вот мы сказали, да, про торговлю на обочине, где нет выбора. И как вы превращаете вот эти сигналы в работу? В основном обратная связь от населения в этом контексте у нас была связана обычно с сложностями в оплате. То есть это не всех магазинов у нас присутствует эквайринговая система. Эти были сигналы с просрочкой, это уже отдельно у нас направление ведется. Люди все-таки к вам обращаются? Конечно, есть такие сигналы, и непосредственно в нашем ведущем сюжете мы когда проводили прямой эфир, телефонные звонки также поступали, в части конкретно и просрочка там присутствовала. По таким мероприятиям мы отрабатываем. А вот чтобы было дорого или дешево, вот в этом контексте мы встречаемся обычно в преддверии каких-то наших праздничных мероприятий, когда у нас проходят определенные скачки. Джамали, вообще, когда говорят «держим цены», люди иногда ожидают, что это касается только ограничения для торговли. А у вас что по поддержке сельхозпроизводителей? Ну, если мы говорим про сельхозназначение, да, но у нас получается тесное взаимодействие есть, но все грантовые поддержки и подспорье в этом направлении для развития сельского хозяйства, именно для того, чтобы этот продукт превратился в товар, это у нас уже относится к ведению Министерства сельского хозяйства. Наша зона, диапазон нашей деятельности, товар попадает уже только готовый, когда уже он идет на прилавку для реализации. Поэтому в республике, я думаю, у нас отдельно это уже озвучивалось. Есть много грантовых поддержек. Вы сказали ранее, что сезонность очень сильно влияет на цену, да, определенной продукции. Вот бывают ли такие попытки, получается, работать на опережение вот до того, пока не начнется пик стоимости? У меня есть практика, когда мы говорим про продукцию не российского производителя, да, так производство, которое завозится. Есть сезонность, есть пик, когда товар должен вроде бы уменьшаться в цене, но в моем случае получается, опять же, в случае мониторинга, что если у нас граница якобы закрыта, есть сход лавины или какие-то трудности, да, с границей, вот в этом случае, конечно, когда товар задерживается, здесь цены, конечно, меняются. Такая система у меня была. Мы опять же говорим про продукцию, которая завозится в республику. Но то, что внутри, как и меня заверили товаропроизводители и сельхозпроизводители, для них главное в сезон все распродать, реализовать. А то мы знаем, что в случае, если не реализовать, это останется у него. Поэтому быстрее реализовать, это, конечно, лучше. Если у нас помидоры, огурцы, например, стоили за 300 рублей,
то цена сейчас в пике она упала до 60 рублей на огурцы. Сейчас обратно она поднимается до диапазона 80-90 рублей. Помидоры держатся в диапазоне 150. Опять же, я говорю про средние цены. Точно за эти цены у нас они есть, но опять же, они есть разные. Просто население должно понимать, в зависимости какая продукция, там цена тоже разная. Джамалил, как сейчас организовано взаимодействие между вашим министерством, муниципалитетами и другими структурами, когда вот реально всплывает проблема? Ну, с надзорными органами у нас идет взаимодействие, это вообще безоговорочно, так сказать. У нас есть рабочие группы, есть взаимодействие в том плане, если мы орган исполнительной власти, то, соответственно, при проведении каких-то проверочных мероприятий надзорные органы в этой степени к нами присутствуют. Если же есть какие-то делегированные полномочия на нас, как контрольно-надзорного органа, то такие проверки мы можем сами проводить. Но никак мы эти проверки не проводим без участия органов местного самоуправления. Почему? Потому что осуществлять какую-то деятельность на территории муниципального образования без участия их представителя, а именно если даже в администрации отсутствует отдел, который взаимодействует в этой сфере, то бывает обычно уполномоченный заместитель, который непосредственно ведет данный блок. И чтобы этот факт зарегистрировать и чтобы он лег за основу в рабочем моменте именно на уровне муниципального образования, конечно, мы эту работу ведем взаимодействие с муниципальным образованием и с контрольно-надзорными. Но у нас республика небольшая, поэтому взаимодействие осуществлять для нас, выезжать и проводить рейдовые мероприятия, это какой-то проблемы не составляет, потому что нет каких-то территориальных отдаленностей, куда необходимо будет выезжать. Если даже мы возьмем Жайрасский район, в этом направлении у нас нет ни рынка, ни ярмарки, есть только среднего звена торговые точки. И то там, на мою память, уже 2 года сигналов о каких-то нарушениях не поступало. Вот, допустим, что вы делаете, если факты говорят о регулярном нарушении? Бывают разовые сбои, бывают регулярные нарушения. Как вы решаете данную проблему? Именно в ценовой политике. Ценовой политике, да. Да, именно в ценовой политике у нас регулярность она не повторяется. Почему? Потому что, как мы ранее отметили, диалог с представителем, да, мы быстро находим, опять же, разговариваем на одном языке, у нас одна политика, мы знаем, что мы делаем, мы с него не требуем больше, чем он может сделать, поэтому отрегулировать рынок с конкретными лицами у нас это получается намного легче, нежели чем мы ожидали. Ну и в завершение, Джамалил, как вы сами измеряете результаты вашей работы и успех для наших жителей? Первое, чтобы цены были стабильные. Второе, чтобы выбор был, да, обширный. И чтобы не было резких скачков. Что на данном этапе важнее? Я думаю, главные судьи в этом направлении у нас есть. Это наши покупатели, наши телезрители, которые могут оценить эту деятельность со стороны. Если спросить у нас, у самих органов исполнительной власти, так сказать, надзорных, мы работу оцениваем удовлетворительно. То есть сегодня рынок насыщенный, продукция имеется без всяких ограничений, нету никаких сбоев с продукциями, с реализацией продукции. Главное, у нас рынок насыщен, продукты у нас имеются. Есть разновидность товаров, есть сезонность. Поэтому, могу сказать с уверенностью, оставляем это на усмотрение покупателей. Они пускай нас судят, а в деятельности нашего направления у нас работа налажена. И могу сказать, что оценивается как удовлетворительно. Джамалил Костоев, заместитель министра промышленности и цифрового развития Республики Ингушетия, был сегодня у нас в гостях. Спасибо вам, что нашли время. Дорогие телезрители, на экранах своих телевизоров вы видите адрес электронной почты, на который вы можете отправить вопросы. Если они у вас есть, мы обязательно постараемся озвучить их в студии нашей программы. Нам очень важна обратная связь. Ади Калшин Мяштахтша.